Анонсували, вже вітаємо чудову гостю у нашій студії Ірина Ящук, художниця. Доброго ранку. Здравствуйте. Здравствуйте. А, сьогодні хочемо познайомитися ближче трохи з вашою творчістю, дізнатися, як давно а, ви захоплюєтеся а, а, малюванням. А, розкажіть, будь ласка, а і у нас от виставка вже проходила. Принесла немножко флайру, так як виставка відкриття була 26 февраля, зовсім недавно. Сказать, что я когда-то думала о том, что у меня будет выставка То есть я даже не подозревала, потому что никто меня не учил рисовать И я не умею рисовать, но выставка была Самокритично, знаете, мне подобается самокритичность нашей. людей У тебя прям недавно ну честно говоря, так волновалась Мне кажется, перед своей свадьбой у меня было такого волнения, как вообще перед открытием этой выставки Могу сказать, что это для меня очень сильно новый этап, это этап моего творчества и, скорее всего, это этап моей жизни. Вот, как начала рисовать, ну сложно сказать, потому что рисовать меня никто не учил. Вот, закончила школу психологии Альта и было такое направление, как арт-терапия, слышали, может, да? Вот, но вы знаете, могу сказать, что ну, совсем не интересно рассказывать людям там о своих каких-то там страхах, проблемах и так далее. Вот, мне хотелось в связи с сложившейся ситуацией в стране, в связи с тем, что люди болеют, что они теряют взаимопонимание между собой, все-таки донести радость и показать что такие аспекты как любовь как доброта как взаимопонимание с родителями с семьей как умение найти выход правильное решение в трудной ситуации то есть это мне хотелось донести и в принципе на картинах они очень яркие красочные вот, люди это увидели и я думаю mm -hmm. прочувствовали. Вот, и ну, знаки до сих пор звонят благодаря, честно так приятно. А почему абстракция? Вот, э, ну я же не умею рисовать и передать, например, вот, как можно изобразить радость. Вот. Для меня это, как понимаете, как передача из подсознания, вот каким-то чувством я это передаю, используя краски, кисточку, э, холсты. То есть я сразу понимаю, что я хочу нарисовать. Затем я иду в магазин, покупаю, какими бы красками я хотела пользоваться, каким инструментом. Потом оно как-то рисуется, ну и вот в принципе получается. Да. Вы знаете, мое разумение, я не умею малювати, явно не поеднуюсь с этими картинами, понимаете? Насправді, це шикарные, чудовые картины например, вот эту я бы залюбки себе вдома. А вы выбрали? Вторая, вот Это, це, це это что, я. Это вы? Да. Бачите, я рад... вас запрошу до себя додому. Бачите, как вышло. Я, если честно, вот, наверное, в чем вот классность этих картин, знаете, в чем? Каждый на этой картине видит что-то другое. Что-то иное. Вот если вы это вы, то для меня это я. Понимаете? То есть, ну, вот по-разному на самом деле ты смотришь на эти картины и. А как долго вы пишете Ось картины? Вот наша пани а, Ну, относительно недавно. Начала рисовать где-то полгода назад. Вот. Картина маслом, она очень долго сухнет. То это это от месяца. В зависимости от толщины краски идет такой вот долгий срок, пока она дойдет. Зачекайте, да. ну, пивроку назад вы почали малювати? Так. Да. Вы серьезно зараз говорите? Да. Нет. Шуточки тут шутим, Мария. Ну, деле, а... просто фантастично. Ну, это фантастично. вот Это вот картины, которые были представлены э, на а а, Да, они сейчас, в принципе, 12 12, есть. Да, можете а можете пойти посмотреть. Посчитал. И 12 штук, да? А, здесь раз, здесь да? 12. Ага. Центральная – это та, которая символизирует страсть. Это моя самая вот главная. Вот это мне нравится, кстати. она значимая. Вот это прям. Вот. Э, очень сильно притягивает как женский, так и мужской взгляд. Ну, мне нравится, <laughs> да, Вот. Такая. Э, еще тоже две картины были тоже привезены знакомыми, которые я подарила. Родители тоже одну привезли, потому что рисовалась она, она на Рождество, так она и называется, рождение, тоже она сейчас на выставке. Ой, дуже классно. Давайте расскажем, где выставка и сколько она еще будет тривати, або запросить Верно, людей, подивитися наживо. Я думаю, мы сейчас бачимо зменшені якісь, да, э, да ну, фотографии да, э, э, Выставка находится в художественном салоне напротив центральной почты. Это угол Гоголя и Карла Маркса. Ага. Тобто це не тільки виставка, фактично ми можемо прийти і придбати да? картину? Е, Ні, приобрести картину ви не зможете, але помілувати не йде. Да. Ага, не ага. віддаєте, да, поки що свої світли ага. картини. Е, ну... Поки так. тільки так. Так, да, в перспективі. Е, чи не думали ви проводити вже якісь майстер-класи, чи в принципі це поки ваше захоплення, ви малюєте для себе? Для свого творчого розвитку і взагалі арт-терапія наскільки вона допомагає? Ви то людина, яка стовідсотково знаєте? ну це, скоріше, всього, не то, що допомагає бути мною, это скоріше всього, к чому я стремлюсь, это то, чого не вистачає в жизни, це то чого хотілося, щоб було більше. Потому что все-таки и свет, и страсть, и любовь, и взаимопонимание в семье, ну это то, что нужно, наверное, каждой женщине, каждому человеку. Вот. Ну, вы как психолог рекомендуете самым таким чином бороться со своими проблемами? Ну это не борьба с проблемами, это обогащение новым в своей жизни. Угу. Откуда черпаете вдохновение? Это же тяжело. А? А, ну, я не знаю, откуда я черпаю вдохновение. Это скажем так это то что я хочу чтобы было поэтому ну вот я хочу я вот подумала как оно получается но я не знаю как получается а, можно подивитися, у вас просто напуск е прошу до да. а, выход начало дар ева, творчество а, це я. а решение да. Ага, гармонія життя. Ну, насправді цікаво, а там можна вже подивитися і дізнатися, про що саме написана картина. Тому що ти дивишся, бачиш, що одне дійсно, а подивитися, що, як це бачить автор, це зовсім інша справа. Я починаю да, задумуватися тому, що рекомендували ну, на виставці моїх клієнтів, Кажуть, Іра, ти все-таки ззаді на картині, пиши, о чому вона. Угу. Потім зверху за краскою, щоб потім через багато років ну, чоловік не мог нічого придумати. свою а действительно мог прочитать о чем картина вот ну если хотите я могу по какой-то из картине рассказать о чем она на выставке естественно я каждую кар картину обсуждала угу. я рассказывала гостям о чем это и вы знаете как то интересно но ну, интуитивно человек подходил к той картине что ему действительно не хватает вот к чему он стремится и ну это очень радует я деле, перешла я, до, вы до вас вы можете бачте. любую картину знаете как объяснить я так вижу слово художника я так вижу все ну может. Ей то интересная история пов'язана с одной из картин. Я разумею, их масса. Да, здесь они все очень разные и ну, даже не знаю. Наверное, та, которая вот, центровая, она мне вот, в принципе очень сильно, она вот очень интересна ее процесс создания этой картины. Вот, мне очень было интересно нарисовать страсть. Думаю, ну как ну как нарисовать страсть? Я пришла, выбрала большой холст. У меня были яркие краски, так как страсть это, естественно, ассоциируется с оранжевым, это с желтым, это с красным. Вот Я посмотрела ну, интересные фильмы Которые вот то, тоже То есть как бы про любовь, про взаимоотношения Между Ты мужчиной знаешь, и женщиной <laughs> а, Да, и могу сказать Что писала я ее Как бы рисовала там мазочек, там мазочек Такой, такой краски, но вот не вышло Эмоции, вот, затем я поняла Что здесь что-то не так, взяла Деревянную такую маленькую щепочку Там что-то Подобавляла и у меня сколько Внутри появилась энергии, я появ сразу испугалась, то есть откуда это, что а это вообще страх. произошло? Да, потом я пошла на кухню выпила, вот я думаю, ну все испортила картину, вернулась, думаю, посмотрела, мне стало абсолютно все понятно, ну в принципе могу вам как бы показать, допустим, если ближе. Вот, вот красная полоса, это вот как женщина в профиль, вот ее голова, вот нос, она склонила голову перед мужчиной, вот живот, мужчина. Вот, он склонил свою голову перед женщиной. Я не сможу И вам показать ними, это зараз, Между я? ними луч, это вот ярко-оранжевый. Женщина несет свет, за ней солнце мужчина несет порядок и свободу. Вот. И между ними вот сколько страсти, сколько отношений, они понимают друг друга. Ну, вот это хотелось передать. Шановные, это треба получил. завтра мы ты, а бы пополину ты помнишь всю эту На самом э, деле чудово. Э, э, не лишайте эту справу, это ваше, я думаю, это ваше покликание, продолжайте. Но мы за любви А до... Ирина прям не знала, да? Прямо вот сейчас ты открыла, что это Нет, но знаешь, насколько важно поддержка, их, тем паче, какие не есть там знакомыми, а все равно оценивают высоко. Ну, Ми ж дочних картин, понімайте. Кропивницький, вулиця Гоголя, 87, Там на вас чекають. Навпроти головного поштампу ці э, картини. Дивіться, надихайтеся і э, знаєте, отримуйте енергію, тому що Дам, кожна картина. Дякую вам большое, Дякую. Вам большое за такой розказ, навіть за аналіз невеликий. Ну а ми двігаємося далі і після кліпу.